Вторые 3 дня нашего кемпа мы провели на берегу Ладожского озера, залив Импелахте. Тут расположен загородный комплекс Карелия Парк с большой красивой территорией, разными вариантами размещения, 2- и 4-местными финскими домиками, 6-местными оффреймами и 8-местными большими домами с панорамными окнами. Все они максимально обустроены для комфортного проживания. Мы, как всегда, жарили мясо, играли в игры, топили камин и наслаждались природой. Развлечений на территории много, особенно славится рыбалка, прокат велосипедов и лодок. Можно взять экскурсию, а можно, как мы, погонять по заливу или даже выйти в открытую Ладогу. Но там будьте аккуратнее, сильные волны опасны. Красивые виды в приятной компании ребят оставили самые яркие впечатления об этом месте и о нашем кемпе в Карелию.